Короче, вот этот вот монтаж, он будет самым надежный. То есть вот эти вот винтовые все это в сторону. Вот именно опрессовка, это то, что дает надежность соединять вот именно полипропиленовые трубы. Это ванна, так. вот это ванна, а те было два контура теплого пола кухни. Кухня, я И понял. мы сделали один, с двух сделали один. Ну тут вот видно по трубе, та, которая чистенькая, беленькая, это новая. Та, которая уже такая немножко засранная, это старая. Ну, кстати, нормально все работают, не скажешь, что они плохие, правильно? Тут уже сколько лет стоят и все хорошо, металлопласт себя хорошо показывает в работе. Ничего сказать не могу. Может быть здесь радиус немножко большеватый, точнее маловатый, нет? А к тебе как относятся в связи вот с тем, что... Как есть уже, да.